Оттолкни еще чуть-чуть. Мы там в стопку налили краски и подожгли. Это наш прощальный выход выживальщиков ТВ. Вот так надо выживать. Нас заебали хейтеры. Да. Оттолкни еще чуть-чуть. Только не к камышам, вдруг они загорятся. Вон туда, он еще подальше. Нет, посередину, вперед ее толкни. Да похуй. Дай. Нет. Дай, Ну блядь. пусть тут лежит. Дай ему зафака, дай ему зафака, дай ты дышь. Пусть она полная. Вот, все. Нормально. Нихуя как весело.